Сьогодні ми разом з вами побуваємо у селищі Терпіння, що у Мелітопольському районі. Воно було засноване рівно 215 років громадою духоборів. Але сьогодні воно передусім відоме тим, що на території селища розташовані джерела. Говорять, що ці джерела мають унікальну цілющу властивість. Про кам'яну могилу поблизу Мальтополя відомо багатьом. А от про цілющі джерела у селі терпіння знають лише місцеві та деякі жителі Запорізької області. Тут на невеликій території парку, майже на вершині, гори спороди, б'є 12 джерел, води яких стікають між каменів у невеличке природне озеро. Вода особливо цінується місцевими жителями, які переконані у її цілющих властивостях через присутність у ній іонів срібла. Ми з вами знаходимося... в историческом месте, скажем так, Мелитопольского района и одного из самых крупных сел этого района, села Терпения. Вот именно история возникновения села Терпения, а возникло оно в 1802 году, связана именно как раз вот с этими местами, где сейчас находится парк-памятник Целюши Джерелы. Вот, с этим вот замечательным озером, родниками, вот, местом отдыха, скажем так, для терпеневцев и приезжающих сюда людей Упоминание о терпеневских родниках ну, можно сказать можно отнести значит, за 200 лет ну, до нашего времени. Вот. когда сюда приехали духоборы они искали место где могли бы поселиться и нашли его здесь вот на правом берегу значит реки молочной, где из-под толщи, скажем так, известняков выбивались воды, родниковые воды. Вот. И здесь они основали свое первое поселение, которое назвали Терпение. А центром этого поселения был Сиротский дом. В Сиротском доме жил правитель Духоборов, их духовный наставник Савелий Капустин. Вот специально для него здесь, в этом районе, вот, скорее всего, за озером, в том районе, где сейчас находится детский сад, значит, в 1808 году был построен так называемый Сиротский дом. Сиротский дом был, скажем так, административным и духовным центром духобори. При описании значит, Сиротского дома в источниках упоминается, что возле Сиротского дома были уже родники в то время. Вот, и был разбит такой красивый сад, ну, наверное, благодаря тому, что здесь парк, благодаря тому, что здесь была а, вода хорошего качества. И вот, когда духоборов отсюда выселили, скажем так, это место постепенно стало приходить в упадок. Вот, но, ну, тем не менее, село развивалось. Вот, до революции, говорят, здесь был общественный сад, общественный сад вот, вот туда находился, скажем так на север, на север от этого парка, а родники продолжали существовать, но их использовал мельник, местный мельник, который построил здесь водяную мельницу. Вот. После революции здесь возник парк, здесь был клуб имени Горького, такой красивый парк, в котором Проходили все советские праздники. 1 мая здесь отмечали, 7 ноября и так далее. Вот. И кроме того, родники были источником воды для терпеневцев. Потому что в то время еще не было водонапорных башен, и воду отсюда значит, подавали в центр села по специальному водогону вот через значит, водонакопители эти значит вода шла на МТС. С той стороны находилась МТС. Значит, потом в сторону хлебопекарни и в сторону больницы. После войны, в принципе, место было очень долго заброшено. Вот, фактически никто им не занимался. Ну, только скажем так, отдельные личности ходили сюда закаляться, значит, используя эту воду для каких-то своих целебных потреб. Вот. Ну, и уже в начале 90-х годов терпение поселились монахи. Вот, они хотели здесь открыть свой монастырь и, значит, вплотную занялись родниками, вот и, значит, изучением их, скажем так, лечебных свойств, вот и использовали их в своих, значит, целях, ну, в религиозных, скажем так, целях. Но все-таки монастырь у нас не был открыт, а позже уже родниками заинтересовался сельский, сельский совет, и, и, и еще кроме того и дуб же рядом находился, у нас такой красивый, вот и древний, и вот решили на этом месте сделать, сделать заповедную территорию. Основними вважаються три з дванадцяти джерел. Найбільш водоємним називають джерело Пресвятої Богородиці. У ньому за повір'ям тече жива вода з потужною позитивною енергією. Говорять, що вона може вилікувати від психічних захворювань, а поруч розташоване джерело пантелеймона цілителя, вода з якого буцімто здатна вилікувати печінку нирки й органи травлення. А джерела Миколи Чудотворця тече так звана мертва вода, що зупиняє або вбиває хвороби а також вилікує недуги, кісток і ніг води трьох джерел стікають в одну купіль спеціально обладнану для купання у будь-який час року. Місцеві жителі кажуть, що води усіх джерел сприяють швидкому загоєнню ран, а хворим надають сили. Название эти давали монахи и священники, которые занимались именно вплотную водами данных родников. И в частности в 1999 году, когда территория начала обустраиваться, вот большое участие в этом, принимал, в этом процессе принимала православная церковь. Вот, ну, в частности, Мелитопольская. Вот они выделяли деньги. Вот. Кроме того, деньги шли и по государственной линии, и от сельского совета. И таким образом именно священнослужители определяли название. Вот, и во многом они, они скажем так, и решали э, вопрос о целебности того, того или иного источника. Ну, я говорю, правда иногда ведутся споры о том, значит, может быть. Насколько целебна эта вода и не может ли она быть вредной из-за того, что наверху находится старинное, значит, 200-летнее, скажем так, кладбище, да? Ну, этот вопрос я уже уже решался за счет того, что исследование местная санэпидемстанция проводила и, значит, никаких ядов она в воде не обнаружила. Вот, даже после сильных дождей, скажем так, это во-первых. Ну, а во-вторых, все-таки воды... Э Родниковые воды поступают из таких значит, глубоких слоев, значит, ну куда, скажем так, кладбище не может повлиять на эти на на глубоководные эти слои воды. Зусім поруч з озером стоїть старовинний дуб Патріарх, вік якого ймовірно сягає понад 400 років. Радіус його стовбура 5 метрів 23 сантиметри, а Висота дуба 40 метрів. На думку фахівців, після майже всохлого 700-річного запорізького дуба, цей найдавніший на території Запорізької області, в 1818 році, восімнадцятому з Криму із Крима духоборам. заехал император Александр I. Он хотел посмотреть своими глазами, как значит, живут здесь, как обустроились на новом месте его подопечные сектанты, потому что именно он прекратил преследование духоборов и выделил им землю для поселения вот в этих местах. Ну, значит, история приезда императора Победителя, скажем так, Наполеона, чем больше всего известен Александр I, описано хорошо в исторических документах. Значит, из Крыма он выехал 20 мая 1818 года и под вечер уже был возле села Терпения. Здесь его встретили духоборы. В то время дорога как раз подходила к балке, которая ведет к родникам. Вот, это, да, значит, на своей коляске он не мог спуститься, поэтому духоборы попросили его выйти, значит, сами взяли, а, вернее, не, не попросили его выйти, а, значит, распрягли лошадей и, значит, коляску вместе с царем подняли на руки и, значит, спустили вниз. Вот, предоставили они ему жилище в одном из этих домиков сиротского дома, в двухэтажном доме, ну, по всей видимости, в том доме, в котором когда-то жил Савелий Капустин. На следующий день для царя под дубами вот, как написано в источниках, был устроен завтрак. Вот по всей... В то время было их три дуба, потом к концу 19 века два дуба сохранилось, но сейчас вот он уже один только дуб э, стоит. Э, вот. ну, во время этого завтрака духоборы э, значит, привели сюда свой хор, и он исполнял специальную молитву, которая называется Поклонение. В этой молитве они прославляли царя вот царю очень понравилось значит, их, понравились его их песнопения и он сказал я ваш защитник а потом обратился значит, к своим значит, к своей свите вот, и сказал э, духоборов, что они люди добродетельные вот то есть э, э, значит, государство должно их защищать и покровительствовать им. после этого царь покинул духоборию. Вот. Но в память о его приезде уже позже, в конце 19 века, потомки Духоборов, ну и просто жители села, скажем так, поставили небольшой памятник в виде четырехугольной колонны, и наверху так была установлена ваза. Но, к сожалению, этот памятник не сохранился, говорят, в советское время он был снесен, то ли снесен, то ли перестроен, а на верхушке его поставили потом уже бюст Владимира Ильича Ленина. Как вы видите, дуб имеет такое важное и историческое значение, и природное значение, благодаря тому, что он очень и очень древний. Вот и таких деревьев, в общем-то, в нашей засушливой степи сохранилось немного, поэтому он требует, конечно, защиты, вот и участия со стороны людей. И в 1999 году он был признан объектом, вот, заповедным объектом, областного значение. Но, к сожалению, к сожалению, это не помогло ему пережить ураган 2009-2010 года. Он сильно пострадал. Самая большая ветка он внизу отломилась, упала на соседний сарай, принадлежащий детскому садику, и развалила его полностью. Настолько эта ветка была мощная и, значит, э, скажем так, тяжелая. Но после этого начался второй этап восстановления, лечения э, дуба была проведена санитарная обрезка вот, нижних самых крупных веток и дупло было заделано. Заделано снова, значит, запорожскими специалистами. Взяли песок из родных, из родных, скажем так, для этого дуба местности, то есть из родников, смешали с специальными лекарствами, с цементом, заделали это все, появилось, скажем так, новое дупло вот, которая, на котором установили икону вот, Блаженной Матроны. Ну, как бы там ни было, как бы там ни было, конечно же, зуб, хоть и утратил уже свой такой красивый вид, который значит, он имел раньше, но он все равно является значит, очень интересным памятником природы, вот, который привлекает всего терпения туристов. Ну і терпіння, це, поняття. І всі жителі району гордяться, що на його території є такий об'єкт. У 1999 році з ініціативи місцевої сільської ради «Цілющі джерела і дуб Патріарх були зараховані до Природно-Заповідного фонду Запорізької області. Місцевою громадою тут зроблено вже чимало для того, аби ця пам'ятка садово-паркового мистецтва стала одним із ключових туристичних об'єктів нашого краю. 2000 десятом году проводилась полная реконструкция скажем так этого места потому что она была как раз подстегнута тем что э, летом того года прошел сильный ураган и он повредил очень дуб сразу занялись ремонтом дуба ну вот а потом э, сельский совет э, скажем так обратился к местным предпринимателям для того чтобы ну, навести порядок на этой территории, облагоустроить ее, реконструировать. И вот, вот эту кладку, скажем так, гранитную, то, что мы, мы наблюдаем здесь, это все было уже сделано э, во времена недавней реконструкции. Понятное дело, что для того, чтобы это место было и дальше благоустроенным, скажем так, и привлекало все больше и больше э, туристов, вот, ну, его нужно сделать все-таки охраняемым, я думаю. Ну, то есть посещение... Его должно быть платным, вот, огорожено, значит, это место должно быть вот, от всяких, скажем так, несанкционированных э, проникновений. Вот. Ну и кроме того, целебные свойства воды должны быть изучены и значит, построена какая-то лечебница. У Запорізькій області є ще чимало унікальних знакових місць, видатних особистостей та важливих подій, про які мусимо знати заради майбутнього. Зустрінемось на телеканалі Z вже невдовзі. Хай щастить, тримайтесь.